Здравствуйте! Это сказка «Теремок». Стоял в поле теремок, прибежала мышка наружка и постучала. Терем, теремок, кто в теремочке живет? Никто не отзывался. Пошла она в теремок и стала там жить. Прискакала лягушка-квакушка. Терем, теремок, кто в тереме живет? Это я, мышка-наружка. А я лягушка-какушка. Давай вместе жить. Давай. И стали они жить вдвоем. Прискакал зайка-попрыгайка. Терем-теремок, кто в тереме живет? Это я, мышка-наружка. А я лягушка-какушка. Я зайка-попрыгайка. Давай вместе жить. Давай. И стало их трое. Вот пришла лисичка-сестричка. Это я, мышка-нарушка. А я лягушка-какушка. А я зайка-попрыгайка. Да, а ты кто? Я лисичка-сестричка. Давай вместе жить. И стало их теперь четверо. Пришел к терему волк с зубами щелк. Терем-теремок, кто в тереме живет? Это я, мышка-нарушка. Я лягушка-какушка. Я зайка-попрыгайка. Я лисичка-сестричка. А ты кто? Я волк-сербачок. Давай вместе жить. Давай. И стали они жить впятером. Вот пришел к терему Мишка косолапый стучиться. Терем-теремок, кто в тереме живет? Я мышка-лягушка. Я лягушка-кукушка. Я зайка-попрыгайка. Я лисичка-сестричка. Я волк-сербачок. А ты кто? Я Мишка косолапый. Я хочу с вами жить. Полез Мишка в теремок и сломал его. Вот и сказочки конец. А кто слушал, молодец.